Здравствуйте, братья и сестры. Меня зовут Елена. На то служение я пришла, у меня, в общем, кашель жуткий был, все заложено. Галина Михайловна дошла, на меня обильно смазала елеем. И, короче, у меня все прошло. Слава Богу. Помолились. Слава Господу. Помолились. Да. Да. Так что хорошо, что у нас есть вот такое служение в церкви, куда можно прийти и, в общем, получить исцеление, получить Слово Божье. Аллилуйя. Слава